Ассаламу алейкум, друзья, дорогие подписчики. Хотел всем показать. Метель. Зима начался, погода теплый был. Вот по воле Всевышнего, смотрите, гараж. Машины, смотрите, как снег. Через ворота залез. Вот. Ворота открыть невозможно. И вот здесь везде вот под дырком. Везде снег. Не получится ворота открыть. Вот такой вот снег, друзья. Сейчас на улице, наверное, вообще не получится. Ну, покажу. Смотрите, какой. Вот возле калитка у меня, где на улицу выйти. Я сейчас вышел на улицу, до спины, верите, нет? Калитку дома еле. Смотрите, какой метель. О. Не знаю, вот в сторону сарая пойду. Не знаю, если телефон не отключится. Вот сейчас вот здесь у меня до колен, я снегом хожу в сторону сарая. Нету дороги. Ё-моё, вот смотрите, где я ноги ставлю. Вот. В любом месте, вот смотрите. Вот нога. Это у меня дорога в сторону сарая. Сантиметров 50. 50. Не знаю сейчас. Ой. Как не знаю, открывать могу, не могу. Вот смотрите. Видите, какой горка, да? Дверь не получится. Метет просто, снега мало. Метет. Вот. Вот. Возле сарая. Видите, да? Везде метет. Вообще. Не знаю я. Какого всего. О, всего. Смотрите, как тут сюда снег зашел. Просто смотрите, друзья. Вообще ужас. Сейчас я дверь закрою. Я овец еще не кормил. На улице пускать по-любому не буду. Ягнят замерзнут. Через дырку. Там дверь открыта осталась. Тепло было. Вечером вообще плюсовая погода была. Только ночью, получается, после час ночи начался вот такой метель. Не знаю, куры у меня как там. Вес отдувал курей, наверное. Вот. Автоматка у меня не окатился, я ее вижу, вот она. Вот. Никто не окатился, получается. Вот. На таком погоде и никаких окодов. Метель такой. Они сами еле ходят, еще какой окод. Вот. Такой метель. Друзья, я сейчас буду их кормить сено. Просто не знаю, что сказать в таком метели. Давайте, друзья, хотел маленький просто ролик показать, какой метель идет, какой трудности овцеводам, да, зимой, у кого, ну, там, скажем, условия нехорошие. Ну, дело даже не в условиях, такой погоду из дома до сарая дойти тоже это работа. Чистить это все дорогу. Поэтому всем овцеводам, всем жителям сельских хозяйств, кто в селе живут, хочу терпения им, чтобы, дай Аллах, все это метели пройдет, иншаллах. Это по воле Всевышнего, это зима. Ничего не говорим, слава Аллаху, что нам дает и хорошая погода, и такой метельная погода. Вот. Это тоже благо наших, да? Вот. Хвала Аллаху. Всем пока, всего хорошего, друзья.